Привет, друзья! Сегодня по просьбе разберем песню Шизгары «Венус» в тональности ми минор, тональность родная. Петь я ее не буду, я просто сыграю соло вместо вокала. И сыграем вступление, куплет, проигрыш, соло. И также все проблематичные места, которые есть в этой песне, я расскажу. Также все подробно у меня будет расписано на сайте самоучканагитаре.ру. Итак, приступим. Начнем разбор со вступления. Первый аккорд Си сус 4. Аккорд берется таким образом. Баре 7 лад. Мизинчик прижимает третью струну на 9 ладу. Безымянный палец 5 струну тоже на этом же ладу. После него будет аккорд Си. То есть мы убираем мизинчик, и у нас средний палец прижимает 8 лад на 3 струне. Таким образом. И дальше пошел у нас ход такой. Аккорды ми и ля. Мы их уже знаем. Вот так. Вот так мы играем весь куплет. Будет там ход такой. Играется он так. На 5 струне, 7, 10 лад, дальше 4 струна, 7, потом играем хаммер на из 7 на 8 лад 2 раза. И на припев Шизгары. Аккорды ля минор, ре мажор, или здесь можно играть ля минор и ре мажор. Будет аккорд до мажор, или здесь можно взять его. Будет такое место у нас тоже. Берем аккорд ля мажор в этой позиции и съезжаем на си мажор. Понятно. Дальше разберем соло. Играем третью струну. Третья струна у нас получается 16 лад. Дальше первая, 15-й, потом третья струна, 14-й, первая, 14-й,
Дальше. 12 лад, 3 и 1. Потом мизинчиком прижимаем вторую струну на 12 ладу. И после этого подтягиваем третью струну на полтона на 11 ладу до звука 12 лада. Отпускаем и играем 9 лад. Дальше. И на четвертой струне играем 9, 11 лад. Играем хаммер. И на третью струну на 9 лад. Второй раз играем. Вот здесь уже хаммер мы не играем, играем отдельно каждую нотку. Ясно. Дальше. Играем те самые нотки, мы уже знаем. Подтягиваем третью струну, вторую струну, двенадцатом. На третьей струне играем. Подтяжка одиннадцатый и девятый. Второй раз играем. То же самое. Дальше. Играем четвертая струна. 9, 11. Два раза на третьей, на девятом. Еще раз. Сыграли два раза на третьей, потом четвертая, одиннадцатый, девятый и пятая струна, десятый лад. Два раза играем. Дальше. Пятая струна, седьмой и шестая струна, семь, девять и пятая струна, семь. Смотрим все сначала медленно. Четыре. Вот такое соло. Ну, больше сложностей в песне нет. Пробуйте, у вас обязательно все получится. Всем спасибо, пока.